У меня есть три киоска, общей площадью 22 квадратных метра всего. Я объясню, почему я пришла сюда. У меня все документы оформлены. Вот. Но я представитель народной варты, это организация Пригоры Сполковок, в которую входит 45 разных организаций. И, естественно, не могу решать только за себя. И все истории, которые приходят предприниматели и рассказывают. Мы ездим, смотрим, ну, проверяем их на реальной ли эти истории. И очень нам это все не нравится. Скажите, а о себе. Давайте пока о себе. Вот okay. Что с вашими киосками? С моими киосками все нормально. Я 10 лет оформляла документы и наконец-то их оформила. Но я не считаю, что если я там громче всех кричала и ругалась, что мне оформили, а остальным что? То есть меня этот вопрос тоже волнует. И также меня волнует вопрос по земле. Вы же знаете про процентную ставку 3%. Меня очень волнует то, что мы, это головко Ирина, Гайберонский Вадик, я, мы собрались за однородной варты, это предприниматели очень мелкие, у которых по одному два киоска. Мы пошли э, комиссию депутатов наших. И с ними разговаривали. Вместе делали проект решения на эту сессию о том, чтобы э, отменить решение булавки, которое сделало невозможным бизнес в нашем городе, увеличить земельный налог на 3%. Значит, и кончилось это все тем, что заводам, фабрикам отменили этот процент, а нам предпринимателям оставили. То есть наша инициатива была наказуема. Нас, в общем-то, кинули очередной раз, как мелкий бизнес. А проплачивать все эти проплаты, которые они хотят, чтобы мы заплатили и КП, и по земле, и кругом, это нереально. При нынешней ситуации это нереально. Но дело в том, что поскольку я занимаюсь не только своими киосками, а со мной работают люди рядом, я хочу сказать, что мне не нравится ситуация в этом КП, которая у нас есть, потому что она выборочная. Там раздавались земли большими, например, э, у нас есть документы, вы можете потом взять у Боровинского, раздавались земли большими квадратами, допустим, 320 квадратных метров земли КП выдают за 980 гривен, есть этот договор. А 30 квадратных метров на киоск дают за 1500 гривен, и это приблизительно рядом. Почему такая выбор, выбор, такой, я не понимаю. Почему одним дается за по 30 гривен квадратный метр, другим 55 гривен квадратный метр. И почему с одной стороны правды за киоск 9 квадратных метров платят 450 гривен возле индустриального ЗАГСа, а возле АНД ЗАГСа киоск стоит за 98 гривен, такой же самый, понимаете? Это что за расценки? Кому они такие даются? И почему киоски, которые были проголосованы на собрании, на группе, я там присутствовала на каждой группе, которая работала по киоскам, в торговом отделе, голосуется под протокол, что этот киоск снести, а через неделю я узнаю, что ему на три года выдали договор. Почему? И почему те киоски, как на янтарной киоске, которые мы не рассматривали на группе вообще, они приезжают и сносятся. На каком основании? Чтобы снести киоск, должен был быть по решение суда, либо поскольку предприниматели пошли на договор с городом и сказали, что если решается на этой группе о том, что сносятся эти киоски, то тогда это пишется протокол, и эти киоски сносятся. У этих людей не было ни протокола, ничего. Мороз подписал. Извините, он кто? Судья, прокурор. Какое он имел право что-то подписать на чей-то снос? И там собрали с оборудованием, со всеми увезли. Это все ломается, падает. Такого быть не может. Не может быть выборочно. Не может быть, что вот этот хороший мы ему дадим, а этот плохой стоит рядом, мы ему не дадим. Значит, если стоит ряд, значит, во вариант должен быть только один. Если здесь не могут стоять тетки, убирается весь ряд. Если они могут здесь стоять, документы даются всем. А потом мы спрашиваем как по подходят, что они делали, и все остальное. А они закончат все. вот это мы не знаем так, ребята, есть еще история, значит, у человека новый договор, он заключил с КП Благоустрием, и ему снесли через два дня киоск. Где он? Здесь. Мельник. О. Нет, нет. Дима, вот, ребята, мы да, здесь мы меняем, да, меняем. Да, куда скажете, ребята? Чуть-чуть вас сейчас подвинем. Куда? Куда вставай? Как он стал сверху? Можно попросить вас отойти немножко там, Все, можно рассказывать? Нет, я не попал. Представьте, пожалуйста, как вас зовут? Мельник Валентин Николаевич меня звать. Сколько у вас киосков, когда вы поставили, У меня три киоска, на сегодняшний день один снесли. Киоски стоят с 1998 -го года. По решению андс мне было выделено благоустройство остановочного комплекса, Договор аренды. Сначала был выдан ордер, потом договор аренды земли, который пролонгировали. Потом в 2004 году, когда закончился договор, договоре аренды земли сказано, чтобы я подавал э, каждый за да, нет, нет такого договора. Хорошо, в момент, регион будет временно, учитывая, что нет э, этих, как называется, конкурса. Решили, чтобы ставить киоск, делать через паспорт привязки. Паспорт привязки это только место киоска Ничего больше. У наших людей, у всех геодезические съемки. Мы с космоса сняты. Мой киоск с космоса снят, но Черьян получил деньги. Понимаете? он знает. Получили Поэтому зачем мне паспорт задать? Кто сказал? Я просто задаю. Вы ему ответили, Я никогда в жизни давным-давно забыл, кому я давал Самозахист не платит. И то, что написано, что самозахист а! собирается гонять пакеты сам, решает, что это вопрос. Но это вы загоняете. я. вам другую паспорт я слава Украине, слава сначала, значит, Украине, слава Украине, слава у нас Украине, слава Украине, слава І покажем, що ми браття козацького. Душу тіло ми положимо за нашу Сього. І покажемо, що ми браття козацького. Роду! Слава бред! Героям слава! Слава Героям слава! Слава бред! слава! Бред! слава. слава, бред! слава, бред! слава бред! Уважаемые предприниматели, уважаемые жители нашего города Николаевск, прошу всех вас а... подумать о том, что происходит у нас в городе. Меня интересует вопрос, почему, как бы не менялась наша власть, кто бы ни приходил, методы у власти остаются те же. Отношение к нам, к мелкому и среднему бизнесу, никак не меняется. Это нельзя допустить. Поэтому мы будем здесь собираться, будем требовать и отстаивать свои права. Я хочу передать слово э, председателю самозахвеста всем Бородинскому Виктору Владимировичу. Друзья, Алло. Друзья, мы в очередной раз собрались на этом месте. Впервые в 2003 году здесь собралось порядка 40-50 предпринимателей, которые пришли сюда, пытаясь отстоять свой маленький бизнес, те самые мафы, геоски, с споруды, которые кормили их семьи. На тот момент времени все киоски в городе были закон. Никто не ставил девушкам где-нибудь не попасть, на сетях не ставил. Все было законно, но власть решила, что главное препятствие на пути в Европу это наши девушки, которые не красили, как они сказали, тут города. Прошло 13 лет. Мы шагали, шагали в Европу и оказались от нее дальше, чем были 13 лет назад. Разваленная промышленность, неработающие садик, корпаны под налоговой инспекцией неработающие фабрики, куча безработных, минимальная пенсия меньше 50 долларов. Это достижение нашей власти за 13 лет. Но по-прежнему главный враг для людей, сидящих в этом здании, это и, и, и малый бизнес и их несчастный киоск. Да, их стало больше. И теперь по мановению волшебной палочки все стали незаконными. А кто в этом виноват? Мы или не обращались неоднократно? Мы пошли в суды. Есть решение суда, где написано четко. Без действия городского совета по оформлению документов незаконно, протиправно. Они принимают сессии на службу, исполняют их 10 лет в течение срока. А на решение сессии 2010 года а опасно договоры варианты. Кто-то выполнил. Ничего подобного. Есть, оно не отменено, но они не выполняют. Говорят, нельзя подавить договора. Да еще как можно. Посмотрите эти сессии. Сколько там подавляется договоров, которые прекращили свой деятельность много лет назад. Для своих людей прекрасно подавляют. Сегодня мы сюда собрались люди, даже где-то враждебно раньше друг друга находящиеся. И собрала нас власть. Потому что она уже, как появился, есть общий враг, он уже объединяется, чтобы отбиваться от внешней агрессии. Между собой мы потом разберемся. Да, каждый здесь стоящий конкурент своему соседу. Но это конкуренция на работе. Это рынок должны определить сильнейшего. Действие, которое проявляет власть против нас, это не рынок. Это даже не закон. При решение суда о запрете сноса киосков, власть не то, не то, что сносит киоски, они крошат, режут на части чужую собственность и считают, что права нет. И делается это под охраной милиции, которая должна защищать закон. Нас устраивает такая позиция? Нет! Мы будем пр протестовать то, мы скажем этой власти. Ганьба! Альфа, Ганьба! Альфа, Ганьба! Альфа. Создано коммунальное предприятие. Оно было создано в 2014 году. Работало через пять колоду. Пришли новые люди. Но их тоже. Да, не тоже давным-давно. Я уже забыл, когда выгоняют из кабинета. Когда человек приходит разобраться в вопросе, его просто указывают на дверь, говорит, вон с моего кабинета. Я пору тебе договор аренды, я тебе выкину все в посташу. Как это сегодня делает новый начальник коммунального предприятия господин Таховский. Так вот, наверное, мы, наверное, ему укажем, куда его уходить, а не он нам. Малолетникову Виктору Это гражданин Днепропетровщины Громадянин Громадянин организации Громадянин Днепропетровщины Добрый день Все мы сегодня собрались здесь э, От беспредела власти в третий месяц власть не может дать нам нормальную схему работы Мы считаем, что предприниматели э, должны быть уверены в завтрашнем дне. Ну, предыдущий оратор, Виктор Владимирович, в принципе, все сказал. Я э, целиком и полностью присоединяюсь к его словам. И хочется, в конце концов, быть уверенным в завтрашнем дне. Поэтому давайте скажем нашей власти, нет, нет таким схемам. Мы за чистые, прозрачные, рабочие схемы. Спасибо. Мы хотим послать сюда людей, которые из Новокрымской. Пожалуйста, подойдите ко мне. Марина, Пожалуйста, сюда подойдите люди с Новокрымской. Интересная история сложилась у нас на Новокрымской. Решили э, значит, э, снести киоски, которые мешали дом. Никто не возражал. Если киоски мешают жителям ходить по проходу проезду, такие киоски должны быть снесены никто не будет спорить. Значит, киоски решили переставить дальше. Причем решили городские власти. Мы на это не влияли, как предприниматели, но потом выяснилось, что городские власти с людьми не разговаривали, то есть никого не спрашивали, куда что переставлять, и народ не согласился с тем, что решили, ну, с решением городских властей. Значит, и вышли на митинг против всех киосков, которые туда переставляли. Но есть киотки, которые стоят не, не, не на придомовых территориях которые стоят напротив сельпо, не мешают ни проезду, ни проходу. И такие киоски, значит, власти под шумом, когда жители начали, не дали ставить киоски под свои дома, решили снести все киоски. Ну а чего уж там, ну и сельпо поможем, уберем вокруг него, чтобы им не мешало. Я хочу, а, и даже тем людям, которым выдали документы, потом объявили, что эти документы порвут и выбросят, типа и все. Поэтому я хочу позвать сюда людей, которые пострадали, чтобы они рассказали, что у них произошло. Хейла Юлия, являюсь частным предпринимателем. У меня стоит павильон торговый на улице Новокрымской. В общем, реализация молочной продукции. Мне сказали о демонтаже. На рабочей группе было утверждено, что мой киоск будет перенесен. Одни киоски будут демонтированы, вторые перенесены. Вот мой по согласованию с городскими властями мой киоск перенесли сместили на 50 метров и поставили его в рядочек. Все было оговорено, согласовано. Я... Затраты у меня были, это манипулятор и проводка электроэнергии. Тоже немал... немаловажно, да. Полторы недели мы проработали, и придя в управление торговли в Благоустрии города, подавая документы опять по новой, уже в третий раз, мне сказали, покиньте помещение, вы все равно будете снесены, и вас там стоять не будет. Вот я хочу, пожалуйста, не я хочу позвать сюда Саранскую Светлану. Она представитель от спп это дома, которые стоят, где у нас таранцы. Хотела сказать слово. О, да. Ой. Я. человек хотел сказать, э, это житель дома, и они она хочет сказать о лица жителей. Это не предприниматели, не имеющие свой тетр. Я всех вас приветствую. Ой. Я сюда пришла с болью и с ужасом, что сейчас происходит. Новая власть пришла, рассказывает красиво, мы пытаемся верить на самом деле, на самом деле, сначала занимаются захватом киосков, потом это закончится захватом наших квартир, потому что я с этим непосредственно связана, и вижу, что происходит. Я обращаюсь к вам всем, не дайте себя обманывать. Будьте более напористы, более смелые в том, чтобы не дать этим неправильным людям, чтобы не сказать хуже, занимать те посты и властвовать, и грабить нас. Вас всех поддерживаю и принимаю в этом непосредственное участие уже больше трех лет. И это никак не заканчивается. Каждая власть приходит, правит свои схемы, собирает у вас ваши деньги, как у потребителей, так и у предпринимателей. Прошу вас, будем вместе э, мешать им воровать и обворовывать нас. Спасибо.